Всем привет, дорогие друзья! Сегодня с вами Виктор Бро. Сегодня с вами будем делать крутое оружие из бумаги. Ребята, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Но мы начинаем. Кстати, ребят, пишите в комментариях, если вам нравится, пишите в комментариях, если вам нравятся поделки из бумаги. Ну и пишите свои идеи, какие видеоролики можно снять. Давайте, ребят. Для этого нам понадобится 4 листа бумаги, клей ПВА. Ну и, ребята, все. Это все, что нам понадобится. Всего лишь 4 листа бумаги и клей ПВА. Можно еще взять запасной, если этот не будет длиться. Например, это. Давайте, ребята, приступаем. Еще я забыл, понадобится ножницы просто, ребят, извините. Значит, берем птичку. Вот такую вот. Можно вырезать любую, ребята, совершенно любую. Но если хотите, чтобы птичка была разноцветная, то можете просто взять вместо этой бумаги цветную бумагу. Значит, птичка у нас будет крылатая такая, здесь у нее еще будет такой хвостик. Но, ребята, все вы узнаете в этом видео. Смотрите видео до конца, будет интересно. Значит, ребята, первое, то, что мы делаем, откладываем птичку, берем листочек и делаем гармошку. Смотрите, вот так вот сгибаем и вот с вот этой стороны, так по порядку. Если вы скажете, что вам больше нравится труд в комментариях, если вы напишите, то я сниму, как сделать цветочек очень крутой. Для этого понадобятся салфетки там. Ну и все. Да, реально, ребят, только салфетки понадобятся. Вы прикиньте, как это будет круто. Кстати, конкурс не состоится никогда, потому что вы что-то остановились на цифре 47 на подписчиках. Но если наберется 70 подписчиков, тогда я сниму еще одно видео. А если не наберется, то я просто возьму и не буду снимать. Будете смотреть какие-то у него хотя бы интереснее ролики какие-нибудь выходят там. Игровые. Ильяна Васаби. Это не шутки, только что я сказала. Так что агрессивнее. Вот еще одно видео я завтра сниму и больше не буду снимать, пока не наберется 70 подписчиков. Так что давайте, ребята, набираем. Побольше. Как бы не нужен. Да, ребята, не ожидал я от вас такого. Подрезаем здесь вот.
кажется, у меня сейчас будет невестоство какое-то. То, ребята, я снял очень популярное видео, я там поставлю всего лишь 5 лайков. Ну, 4, наверное. Короче говоря, я получил 2 снять, там очень мало лайков, ребята. Это слишком мало для такого популярного видео. Берем титру и делаем дырочку. Крылатая птица получится. Офигеть. Вот что у нас получается. Рисуем глазки. Ручки. Черничку. Вот что у нас получается. Такие глазки рисуем, ротик. Делаем еще одну такую же гармошку. И просто вставляем вот эту вот гармошку как хвостик. Ну, ребята, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Ну, всем пока, ребята. Всем удачи и всем пока.